Миф. Морозная свежесть. Побивать на ухо. Пойдем пить пиво. Ну все, блядь, я уже тут ебал, миф. Тать или кипячение? Тать или кипячение? Я выбираю кипячение. Или водку. Я выбираю миф. Нельзя миф. Лучше мифа, а не ту водку. Героин, кокаин, диметрол, спирт, ЛСД, водка, спиды, амфетамины. Нет. Миф! Ничто больше. Нельзя портить свой организм. Понюхал миф. И вещи не грязнут. Или как-то хуйня называется. Миф! Лучше амфетамины, героин, кокаин, 400 грамм ЛСД. Нахуй! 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 Мне палево? Не палево нет, нахуй, нет, мне палево. Да! Да! Нарубай! Хуйню! У меня другой порошочек есть.